Я пишу тебе письмо, посвящаю строки нежно. Может, встретимся весной, или, может, зимой снежной. Может, осенью дождливой, или в летнюю погоду. Где же ходишь, мой любимый, там, где пятое время года? Я пишу тебе письмо, или ты мне письма пишешь. Ты заметил, что зимой наше место не отыщешь. Что в лесу под грудой снега наши тропы занесло, а весной другая нега, но и тут не повезло. Средь осеннего тумана я совсем одна брожу, ищу тебя в дурманах, ну найдись же, я прошу. Мы от страха прячем руки и немеют ноги сами, если мы в часы разлуки неведомы чудесами. Вот прошла зима, метели, а за ней весны поток. После лета пролетела и осенний холодок. Не нашла тебя я все же, так проходит год за годом. Где же ходишь, мой хороший? Где же наше время года?